Мы провели исследование, мы покупаем, мы идем в магазин, покупаем бутылированную воду и исследуем ее на наличие микромицетов обнаружили грибы, я снова покажу, вот, покажу потом этот слайдик, покажу, какая вода была, и обнаружили, и там и пенициллы, и там и аспергилы обнаруживали, и альтернарии темно окрашенные виды грибов. Бутылированная вода, конечно, если вы ежедневно покупаете одну и ту же серию воды, и она инфицирована Микромицетами это один вариант, а другой, когда у вас в квартире на кранах есть эта вода. Мы проводили исследования в течение года в одних и тех же квартирах и изучили спектр микромицетов, которые находятся на кране. Поэтому, когда человек открывает воду, желательно, несмотря на то, что мы такие бедные и у нас очень высокие тарифы на воду, но все-таки спустить какое-то время, в течение там, хотя бы трех минут спустить эту воду.